par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Доброе утро, церковь! Я приветствую вас на этом месте сегодня и прошу занять свои места. Мы начинаем наше служение. И слава Богу! Et gloire à Dieu. Сегодня день воскресный. Aujourd'hui, c'est dimanche. И наконец-то мы можем сегодня собраться, большинство людей не онлайн, а здесь вместе и прославлять Бога. Enfin, on peut se réunir en présentiel. И начиная это служение, Commençons ce culte. по нашей традиции, у меня есть также слово. Selon notre tradition, j'ai également une parole. В Библии написано, что поклоняющиеся Богу, они будут поклоняться в духе истины. Et la Bible déclare que ceux qui adorent le Seigneur doivent le faire en vérité et dans un esprit pur. И когда мы соединяемся с Ним в духе, мы становимся одним целым с Господом. Et que quand nous nous connectons avec lui en esprit, nous devenons un avec le Seigneur. И я хотел бы вам сегодня послать слово о поклонении. Et j'aimerais aujourd'hui vous envoyer la parole sur l'adoration. Вы знаете, было много прошлых тем о сердце, то, что нужно больше хранимого хранить наше сердце. Были проповеди о мудрых девах, которые ждут своего жениха. Vous savez, il y avait des prédications ici dans les cultes passés sur le cœur qu'il faut garder. Et il y avait également sur les 10 vierges qui étaient sages et insensées. Если взять внимательно, Бог вам всегда как-то ведет слово, ведет свою церковь. И если взять и объединить это слово, оно говорится о поклонниках. Et quand nous regardons la manière dont le Seigneur conduit son Église, il donne chaque parole en temps. Si nous les mettons ensemble, on parle de l'adoration. Мудрые девы и сердце, которое мы храним, это сердце человека, который ждет и поклоняется Господу. Les vierges sages et le cœur qu'il faut garder, ce sont les adorateurs sages qui attendent le Seigneur et qui l'adorent. Оно полностью ожидает его, оно полностью смотрит в ту сторону, откуда придет Господь. Ce sont les adorateurs qui l'attendent, qui regardent dans la direction par laquelle il viendra. И мы сегодня здесь, на этом месте. Et nous sommes aujourd'hui dans cet endroit. Что сегодня в твоем сердце? Et qu'est-ce qui est dans ton cœur? Это если когда мы поем Господу, я тебя люблю, я тебе поклоняюсь, я отдаю тебе жизнь. Et quand nous chantons le Seigneur disant que je t'aime, je t'adore, je te donne ma vie. Ты веришь в это, в то, что ты поешь, и главное, ты хранишь это в своем сердце. Est-ce que tu crois en ce que toi tu chantes? Est-ce que tu gardes cela dans ton cœur? В это время на 100% ты сейчас с Господом или нет? En ce moment-là, est-ce que tu es à 100% avec le Seigneur ou non? Но возьмем, к примеру, если отношения мужа и жены. Prenons un exemple, la relation entre un époux et une épouse. Вот представьте, я позвал свою жену на свидание. Да? Essayez de vous imaginer que j'invite ma femme à un rendez-vous. Она 100% ожидает, что это время будет посвящено ей, как я ей, как муж буду посвящать ей это время. Et elle s'attend que le temps de rendez-vous, ça sera le temps que je vais me donner complètement en elle. Что я ей подарю цветы не просто так, что нужно. Et que je viendrai pas juste les mains vides, je vais donner les fleurs, pas juste parce que c'est comme ça, mais То, что это знак внимания моей любви к ней, отношения. parce que c'est un signe d'amour, ma relation envers elle. И когда мы будем проводить вместе время, может быть, в ресторане, Et quand nous allons passer des moments ensemble, peut-être au restaurant, она также ожидает, что я буду 100% с ней. et elle va s'attendre également que je sois à И мы 100% avec сможем elle. пообщаться, и это время она будет нас еще больше соединять вместе. Et on va passer des bons temps, on va communiquer ensemble, ça va nous permettre encore de nous unir de plus. Так же и мы, когда мы сюда приходим, C'est comme nous autres, quand nous venons ici, Бог, Он ожидает, Dieu attend de nous, потому что Он есть поклонник. parce que c'est un adorateur. И Он ожидает, что мы 100% будем вместе с Ним. Et il attend qu'on sera à 100% avec lui. И просто сейчас откройте ваши сердца, Et que maintenant vous ouvrez vos cœurs. потому что я верю, что Бог приготовил что-то для каждого, кто сидит сейчас здесь.
Je crois que le Seigneur a préparé quelque chose pour quelqu'un qui est ici en présentiel. Кто сейчас присоединился с нами онлайн. Ceux qui se sont connectés avec nous en ligne. Он Бог, Он останется всегда Богом. Il est Dieu, il demeurera toujours Dieu. Но представьте, если я общаюсь с человеком, или как я привел пример мужа и жены на свидании, Essayez de vous représenter, comme j'ai dit tout à l'heure, un exemple entre la femme et son mari quand ils ont un rendez-vous. человек чувствует, или жена чувствует, когда муж не на 100% с ней, а он как будто... Вот представьте, человек рядом с вами, и ты знаешь, что он не с вами, его сердце сейчас в другом месте, и ты хочешь что-то ему сказать, что-то сделать, но он делает это дежурно, просто так, то, что это нужно. Essayez de vous représenter que vous êtes avec une personne. Apparemment, vous êtes ensemble, mais il n'est pas avec vous en présentiel. Il pense à autre chose. Vous attendez de lui qu'il puisse démontrer son attention, mais vous n'avez pas son attention. Так же, как и я привел этот пример, жена на 100%, она ожидает, что муж, он будет на 100% полностью в это время с ней. Et c'est comme j'ai pris l'exemple, la femme va s'attendre à ce qu'au ce rendez-vous, le mari sera à 100% attentionné vers elle. И наш любящий Господь, Он также ожидает, что мы будем на 100% с Et Ним. notre Dieu qui nous aime attend Хотя également бы que nous это soyons время, 100%. один раз в неделю Бог сказал, посвящай день субботний. Et que ce temps-là, que ce soit une fois par semaine, le Seigneur a dit, dédiez-moi ce temps. И я призываю тебя сейчас, если в твоем сердце есть какая-то суета, есть что-то, что отвлекает, просто положи это сейчас, удали это. И сконцентрируйся на том, кто действительно достоин. Et je t'encourage, si jamais dans ton cœur, il y a quelque chose qui te distrait, il y a quelque chose qui te dérange, prends cela, apporte ça devant notre Seigneur. Это наш Господь, который достоин. C'est notre Seigneur qui mérite toute la gloire. Он действительно достоин лучшего. Il mérite tout ce qui est de meilleur. Ведь во все времена и эпохи, Dans tous les temps et dans toutes les époques, даже язычники, которые поклонялись идолам, même ceux qui étaient de non-croyants, qui étaient en train d'adorer les idoles, когда они приносили какие-то жертвоприношения, они приносили что-то драгоценное в их жизни, даже иногда приносили в жертву людей. et quand ils apportaient des offrandes, ils apportaient toujours quelque chose de valeureux. Et même, il y est arrivé des temps quand ils apportaient des gens qui donnaient en offrande. Я повторяю, это были язычники, Et которые c'était des поклонялись идолам. non-croyants. Ce sont des gens qui adoraient les idoles. А что мы, христиане, приносим в нашем сердце нашему Господу? Et nous, chrétiens, qu'est-ce que nous apportons dans notre cœur à notre Хотя бы Seigneur? даже в этот день, который Бог сказал, чтите Его свято. Même en ce jour, quand Dieu nous a dit que nous devons respecter sa sainteté. Я призываю просто отделить сейчас свое сердце, это время для Господа, и сконцентрироваться на 100% на Нем. Постараться хотя бы. Je t'encourage, ce moment de que nous allons avoir, juste remettre encore dans le mail du Seigneur pour que ce temps soit dédié à l'adoration à Dieu. Потому что я сказал, как привел пример, что мудрые девы, которые были в начале, и проповедь о сердце, которое мы должны хранить, если взять эти две проповеди вместе, это проповедь о поклоннике. Et comme je l'ai dit tantôt, si nous prenons la prédication qui était sur les 10 vierges et la prédication sur le cœur qu'il faut garder, quand on le met ensemble, on parle des adorateurs Который поклоняется в духе и истине. qui adorent en esprit. Аминь. Amen. Теперь время для молитвы. Начнем молитву и потом будем поклоняться. Maintenant, c'est le temps de la prière. Nous allons prier et puis nous allons adorer notre Seigneur. Дорогой Отец Небесный, мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя, Господь, за это время и просим, чтобы Ты благословил. Господь, мы можем говорить много каких-то слов, что-то обещать, но Ты видишь, Ты есть Бог сердцеведец. Бог сердцеведец. Ты видишь, что в нашем сердце, Господь, даже когда мы сюда приходим. И Ты говоришь, чтобы мы были всегда честными, во-первых, пред Тобою, потом пред самим собою, Господь, чтобы служить Тебе, Господь, и искать Тебя. И мы здесь, на этом месте, мы ищем, мы служим Тебе, Господь. Мы хотим действительно увидеть Твою славу. И мы сейчас просто оставляем все, что нам мешает в нашем сердце, Господь. И мы это время отдаем Тебе. Ты тот, кто достоин, Ты Бог. Ты благословенный наш Господь. Ты достоин. И мы любим Тебя. Мы любим Тебя не за того, что получаем какие-то ответы на молитву, но любим за того, что какой Ты есть. Мы любим Твой характер. Мы любим Твою личность, Господь, которую Ты явил в Сыне Своем, Господь. И мы благодарим Тебя за это. Мы благодарим, Господь, и мы хотим действительно быть этими поклонниками. И, во-первых, самое драгоценное – это наше сердце.
Это наша жизнь, Господь. И мы сейчас это приносим здесь, пред Тобой, и просим, омой своей пречистой кровью. Омой нашу волю, разум, чувства, эмоции. Это и есть все составляющее нашего сердца. Удали суету и заботу. Дух Святой, веди нас сегодня в истинное поклонение, Господь. Кому сегодня нужно слово, кому нужно сегодня подкрепление, Господь, благослови. Господь, мы здесь. Мы здесь, Господи, и это время мы хотим провести с Тобой. Мы благословляем сегодня служение и просим, благослови все служения по местной церкви, Господь. Все, что происходит сейчас в стране, Господь, Ты царствуешь. У Тебя есть план, Господь. У Тебя и Твоя воля, она совершится. Написано, что много замыслов в сердце человека, но исполнится определенное Тобою, Господь, во имя Иисуса Христа. И мы утверждаем Твое царство и благодарим Тебя, Господь. Блажен народ, Господь. Мы Твой народ, Господь, который здесь, на этом месте. Мы отдаем свои сердца для поклонения и служения Тебе. И мы просим, наполняй нас, Господь, сегодня. Мы здесь с Тобой. И давайте скажем: Господь, вот оно мое сердце. И я открываю для Тебя на все 100%. Это время, чтобы быть с Тобою. Царствуй в нем. Да не будет никаких идолов в моем сердце. Ты истинный Царь. Ты истинный Господь. Навсегда. Аминь. А теперь воздай славу Господу. Пусть Бог вас благословит. Que le Seigneur vous bénisse. Рад приветствовать каждого из вас. Je suis très content de saluer chacun d'entre vous. Рад видеть вас. Je suis content de vous voir. На самом деле, En réalité, когда такие ситуации, да, происходят, quand ces situations arrivent, ты еще больше и больше осознаешь, что Бог, так скажем, поймите, извините такое выражение, Он социальный Бог. tu reconnais de plus en plus que Dieu, excuse-moi ce genre d'expression, que c'est un Dieu social. Он Бог общения. C'est un Dieu de la communication. И правда, как написано, что нехорошо человеку на самом деле быть один. En réalité, ce n'est pas une bonne chose d'une personne d'être seule. И это не только в кадре семьи. Ce n'est pas juste dans le cadre de la famille. Просто вообще в жизни. Vous savez, même dans la vie, Мы нужны друг другу. nous avons besoin des uns et des autres. Амен. Amen. Мы нужны друг другу. Nous avons besoin des uns et des autres. Если даже Иисусу Христу нужны были ученики, Si même Jésus-Christ avait besoin de ses disciples, я убежден, что мы нужны друг другу. je suis convaincu que nous avons besoin des uns des autres. Поэтому все, что делается для того, чтобы разделить, разбить общение, Voilà pourquoi tout ce qui se fait pour détruire, pour ensevelir la communion, это не от Бога. ce n'est pas de la part de Dieu. Все, что имеет цель разрушить общение, коммунион, это не от Бога. Et tout ce qui a comme objectif de détruire la communion ne vient pas de la part de Dieu. Потому что Бог, Parce que Dieu, Он Бог общения. c'est un Dieu de la communication, de la communion. Амен. Amen. Это важно. C'est important. Поэтому это нам с вами нужно стараться всячески сохранять общение. Et c'est nous qui devons tout faire pour conserver, pour garder la communion. И как церковь, Et comme Église, мы понимаем то, что Библия говорит нам, et nous comprenons ce que la Bible nous déclare, чтобы мы имели также общее богослужение. et que nous ayons des cultes ensemble. Когда мы можем вместе собираться Quand nous pouvons nous mettre ensemble и все вместе возносить хвалу Богу. et tous ensemble élever nos voix pour adorer notre Dieu. Конечно, каждый это дома делает, или Bien может sûr делать. que chacun fait cela chez lui à la maison. Но я убежден, Mais je suis convaincu что есть что-то мощное, которое происходит, когда мы собираемся вместе. et je suis convaincu qu'il y a quelque chose de puissant qui s'opère quand nous sommes ensemble. Возможно, у тебя или у меня волосы дыбом не становятся, Certainement, toi et moi, nos cheveux ne demeurent pas comme en fumée, но все равно что-то происходит. mais il y a toujours quelque chose qui se passe. Проблема у нас, как верующие, Le problème que nous avons en tant que chrétiens, я говорю у всех, иногда у некоторых, je ne dis pas tout le monde, parfois à d'autres personnes, это то, что мы оцениваем присутствие Бога внешними всегда ощущениями. parce que nous pensions que la présence de Dieu se mesure
par rapport à ce que nous ressentons dans notre corps. Конечно, Bien sûr. слава Богу, Бог может коснуться тебя, ты ощущаешь Bien что-то. sûr que Dieu peut te toucher, tu peux le sentir. Но никогда не забывай, Mais n'oublie jamais что ты верующий. que toi, tu es un chrétien. Я тоже верующий. Moi aussi, je suis chrétien. Верующий, croyant. Un croyant. Я верующий. Je suis croyant. Значит, ты веришь, даже когда ты не ощущаешь. Ça veut dire que tu crois même quand tu ne sens rien. Амен. Amen. Бог здесь. Dieu est parmi nous. Бог там, где ты есть. Dieu se trouve là où tu es. Но при этом, Mais сейчас dans у тебя tout cela, мурашки не пошли по телу, Tu возможно. n'as pas eu la chair de poule sur toi. Но Бог, Он с тобой. Mais Dieu est toujours avec toi. Амен. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Поэтому, еще раз говорю, я очень рад всех вас приветствовать. Voilà pourquoi je vous dis encore une fois de plus, je suis très content de И vous те, saluer. которые не с nами сегодня, не смогли быть с нами, Et ceux qui ne sont pas avec nous, qui n'ont pas pu être avec nous, и те, которые находятся в других местах, которые будут смотреть или сейчас смотрят с нами, et ceux qui se trouvent dans d'autres endroits qui vont regarder par la suite ou bien regardent maintenant, мы также вас благословляем и приветствуем. et nous vous saluons également et nous vous bénissons. Спасибо, что вы проводите это время с нами. Merci que vous passez ce temps ensemble avec nous. Амен. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. И моя тема сегодня Mon thème d'aujourd'hui имеет такое название. a le thème suivant: Достаточно для тебя благодати моей. Ma grâce te suffit. Достаточно для тебя благодати моей. Ma grâce te suffit. Это слово очень важно для меня. Et cette parole est très importante pour moi. Поэтому я решил сегодня поделиться с церковью. Voilà pourquoi j'ai décidé aujourd'hui de partager avec l'Église. Это то слово, которое я имею для себя как личность в этом году. Et c'est la parole que j'ai pour moi personnellement pour cette année. Это то слово, которое Бог положил в мое сердце на этот год. Et c'est cette parole que Dieu a mis dans mon cœur pour cette année. И когда я размышлял, у меня была другая тема, я размышлял, о чем поделиться. Et quand j'étais en train de réfléchir sur quoi partager, Я хотел поделиться на такую тему, кто ты? Название было. je voulais prêcher sur le thème Qui es-tu? Но вчера все поменялось. Hier, tout a changé. Поэтому я рад, что могу поделиться именно этим словом. Voilà pourquoi je suis content que je peux partager ce thème. Мы можем с вами открыть второе послание к Коринфянам, Nous pouvons ouvrir avec vous le deuxième épître aux Corinthiens, глава 12, le chapitre 12. пусть будет открыто. Laissez qu'il soit ouvert. Коринфян – это послание, которое написал апостол Павел. L'épître aux Corinthiens, c'est l'épître que l'apôtre Paul a écrit. И когда мы говорим об апостоле Павле, Et quand nous parlons de l'apôtre Paul, мы можем с вами согласиться и увидеть, что это человек, который на самом деле пережил встречу с Богом. et nous pouvons voir avec vous, être en accord, c'est quelqu'un qui a eu une rencontre avec le Seigneur. Он был одним из самых выдающихся проповедников. Il était un des plus grands prédicateurs. Один из тех, который написал большую часть Нового Завета. Et c'est un de ceux qui ont écrit une grande partie du Nouveau Testament. Много откровений, которые мы имеем сегодня, именно он, просто Бог через него нам открывал это. Beaucoup de révélations que nous avons maintenant, c'est Dieu qui nous a les révélées au travers de l'apôtre. Поэтому апостол Павел в христианстве, он считается одним из таких, как сказать, как основателем. Et voilà pourquoi l'apôtre Paul dans le christianisme est un des fondateurs, ou bien qui a mis des poteaux. Amen. Amen. Он заложил твердый основание, твердый фундамент. Il a mis des fondements qui sont durs. Апостол Павел, L'apôtre Paul, которого мы все любим. que nous aimons tous. Но знаете ли вы, что апостол Павел, Savez-vous que l'apôtre Paul, если взять критерии, которыми определились апостольства, et si vous prenez le critère qui a défini l'apostolat, то он не попадал в эти критерии. que lui, il ne rentrait pas dans ces critères. Деяния апостолов, L'acte des apôtres,
Пойдем посмотрим с вами. Nous allons voir avec vous. Первую главу. On prend le premier chapitre. Посмотрим, какие были критерии для того, чтобы человек был апостолом. On va voir quels sont les critères qu'une personne devait avoir pour devenir un apôtre. У нашего Господа было 12 учеников, такие самые, которые говорят, основные. Notre Seigneur Jésus-Christ avait 12 disciples qui étaient ceux de base. И после того, как Иуда, он предал, потом он повесился, Quand Judas l'a trahi et par la suite il s'est enlevé la vie, дальше было собрание учеников, et il y avait la réunion des disciples, те, которые остались. ceux qui sont demeurés par la То есть suite. было много учеников, но апостолов было 12. Il y avait beaucoup de disciples, mais il y avait 12 apôtres. И Иуда не стал. Et Judas n'était plus avec eux. Мы читаем с вами первую главу, стих 21. Et nous lisons l'Acte des Apôtres, le premier chapitre, le verset 21. С 20 стиха, вернее. On prend à partir du 20e verset. Написано здесь. Il est écrit ici. В книге же псалмов написано, да будет двор его пуст, и да не будет живущего в нем, и достоинство его да примет другой, то есть служение его, другими словами. Il est écrit, or, il est écrit dans le livre des psaumes que sa demeure devienne déserte et que personne ne l'habite et qu'un autre prenne sa charge. Тут слово на русском достоинство именно charge, то есть то, что он несет, его служение. Ici, en français, on dit la charge, ce qui porte son ministère. Итак, надобно, теперь слушайте, надобно, чтобы один из тех, которые находились с нами во все время, когда пребывал и обращался с нами Господь Иисус. Il faut donc que parmi ceux qui nous ont accompagnés tout le temps, que le Seigneur Jésus-Christ a vécu avec nous. Начиная от крещения Иоаннова до того дня, в который Он вознесся от нас, был вместе с нами свидетелем воскресения Его. Depuis le baptême de Jean jusqu'au jour où il a été enlevé du milieu de nous, il y en a un qui nous soit associé comme témoin de sa résurrection. И поставили двоих. Et ils ont mis deux. То есть условие для того, чтобы быть апостолом в этой группе, La condition pour être apôtre dans ce groupe, надо было, чтобы ты был с ними от начала, il fallait être avec eux depuis le début. когда Иисус принимал крещение от Иоанна Крестителя, Quand Jésus a été baptisé par Jean-Baptiste, до того дня, как Он вознесся. jusqu'au moment où il a été enlevé. Но мы с вами знаем, что апостол Павел, он встретил Иисуса на дороге уже после воскресения. Et nous savions que l'apôtre Paul a rencontré Jésus sur le chemin déjà après la résurrection. Поэтому, по их понятиям, то есть потому что они брали, как бы Павел не мог не вписаться. Voilà pourquoi, selon leurs critères, l'apôtre Paul ne pouvait pas répondre à ces critères. Почему я говорю об этом? Pourquoi je parle de cela? Чтобы ты и я мы понимали, Pour que toi et moi nous comprenions что то, что Бог вложил в твоей жизни, ce que Dieu a mis dans ta vie не определяется теми рамками, которые люди ставят. ne définit pas les limites que les gens mettent. Они, которые были апостолы, которые призвали Христа, Eux qui étaient les apôtres que Jésus-Christ avait когда мы appelés, читаем откровение, которое мы имеем в Новом Завете, et quand nous lisons la révélation que nous avons dans le Nouveau Testament, больше всего даже написал человек, который не попадал в эти критерии. on voit que celui qui a écrit beaucoup plus de révélations, c'est celui qui n'était pas dans ces critères. Никогда не пренебрегай тем, кто ты есть. Et il ne faut jamais oublier qui tu es. Никогда не позволь, чтобы именно просто общество определило, кто ты есть. Ne permets pas que la société définisse qui tu es. Богу пришлось миновать их правилам, Dieu est passé au travers de leurs critères. потому что эти критерии, мы не видим, что Иисус именно об этом им сказал. Это они просто собрались и решили так. Et nous ne voyons pas que c'est Jésus qui leur a dit ces critères. Ce sont les disciples qui se sont mis ensemble, qui ont défini ces critères. Они подумали, ну как мы сделаем, ну как, надо что 12 было, надо, кого вызовем, кому. Раз Иисус звал, а теперь его нет, ну кто, как, ну давайте, наверное, ну таким путем. Ils se sont dit, bon écoutez, nous on est ensemble ici, Jésus nous a appelés, il n'est plus avec nous,
regardez, on va se mettre ensemble, voilà comment on va agir. То есть они сами определили критерии, по которым они могут определить, что этот апостол. Et eux-mêmes, ils ont défini les critères par lesquels ils pouvaient dire que toi, tu es un apôtre. Именно по этой причине, Et c'est pour cette raison, даже когда Павел потом в будущем пришел к ним, même quand l'apôtre Paul par la suite est venu vers eux, потом они слышали о нем, parce qu'ils ont entendu что parler он de lui, был убийцей и так далее, и так далее, и так далее. et que c'était un criminel, il tuait, c'était un bandit. Но когда потом он, так скажем, покаялся, когда он встретился со Христом, Et quand il a donné sa vie au Seigneur, quand il a rencontré le Seigneur, Варнаву взяли его и привез к другим апостолам. Barnabé l'a mené chez d'autres apôtres. Но те, знаете, настолько сложно пришлось одному из них пойти, взять его и привести, чтобы они приняли его. Vous savez tellement que c'était difficile pour eux qu'un est parti le prendre pour l'amener là où les autres étaient pour qu'on puisse le recevoir. Конечно, они боялись прежде всего. Bien sûr qu'ils avaient d'abord peur. Но также, De la même façon, по их критериям, он не мог быть апостолом. par leurs critères, il ne pouvait pas être un apôtre. Богу не нужен человек, чтобы определить, кем он хочет, чтобы ты стал. Dieu n'a pas besoin de quelqu'un pour définir qui toi tu dois devenir. Человек может направлять тебя, помочь себе, La personne peut t'aider, peut te diriger, но он не определяет. mais ce n'est pas lui qui définit. Он не Ce определяет. n'est pas lui qui définit. Бог определяет. C'est Dieu qui définit. Бог определил. Dieu a défini. Ты мой избранный. Toi es celui que j'ai И choisi. поэтому, когда Варнава, когда кто там, когда он молился, потом Бог сказал ему, что Philippe. там будет Павел, встретить его. Варнав. Был один человек, он получил во сне видение, ему сказали, что там есть Савл, он придет, прими его и так далее. Voilà pourquoi que un a reçu la révélation dans le rêve. Dieu a dit que là-bas il y a un Paul qu'il faudrait le ramener. И он крестил Павла. Et c'est lui qui a baptisé Paul. Смотрите, Regardez, Варнаву крестил Павла. Barnabé a baptisé Paul. Ну, о Варнаве мы мало что читаем. Nous lisons pas beaucoup de choses sur Barnabé. Бог будет использовать разных людей Dieu va utiliser beaucoup de personnes на твоем пути. sur ton Они chemin. будут действовать. Ils vont agir. Они что будут делать? Ils vont faire quelque Но chose. послушай, не они определяют, кем ты будешь. Écoute, c'est pas eux qui vont définir qui toi tu Но их deviendras. роль в твоей жизни важна. Leur rôle dans ta vie est importante. И ты не можешь обойтись без людей Et также. tu ne peux pas t'en passer de ces personnes. Потому что какие-то вещи люди тебе покажут, подскажут. Parce que ces gens-là vont te dire certaines choses et vont te И montrer апостол certaines choses. Павел, Et l'apôtre он Paul, был призван il était appelé самим Христом. par lui-même Jésus-Christ. Он был призван Богом. Il a été appelé par Dieu. И о его покаянии мы читаем. Et nous lisons comment il a donné sa vie au Seigneur. Это было сверхъестественным образом. C'était de façon surnaturelle. Итак, Et voilà, Павел, l'apôtre Paul, который был Савл, qui était Paul, Сол, Saul, и стал Павлом, qui est devenu Paul, человек, la personne о котором никто даже не мог думать, что он станет таким представителем христианства. une personne pour laquelle personne ne pouvait imaginer, il pouvait être le représentant de Jésus-Christ. Ты не знаешь, кто сидит рядом с тобой. Tu ne sais pas qui est derrière toi. Да, ты видишь его, конечно. Oui, bien sûr, tu le Но vois. то, что в нем вложено Богом, Mais ce que Dieu a mis en lui, ты не можешь знать до конца. tu ne peux jamais connaître jusqu'à la Поэтому fin. не пренебрегай им. Voilà pourquoi il ne faut pas négliger. Никогда. Jamais. Никогда. Jamais. Никогда. Jamais. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Поэтому, говоря об апостоле Павле, Voilà pourquoi parlons de l'apôtre Paul. я говорю о том, что это был великий человек. Je veux dire que c'est une grande personnalité. Он нес большое служение. Il avait un grand ministère. Настолько, что люди, некоторые ставили под сомнение его апостольство. Tellement que le ministère était grand que les gens mettaient en doute son ministère. Когда Son мы читаем apostolat. внимательно Quand nous lisons attentivement Библию, la Bible, послание, особенно Коринфянам, surtout quand nous voyons l'épître aux апостол Corinthiens, Павел много времени, он просто оправдывает свое, как сказать, защищает свое апостольство. et nous remarquons que l'apôtre Paul est en train de justifier son apostolat. Он оправдывает, он говорит, я апостол, я призван. То есть, можно говорить, а почему ты об этом говоришь сам? Пусть Бог говорит это за тебя. Он знал, кто он есть, поэтому он говорил, я такой. Il justifiait, il disait que moi je suis l'apôtre, j'ai été appelé. Nous disons, mais pourquoi tu le dis que Dieu parle pour te dire non, je sais, voilà pourquoi je le dis.
Bwili ludi katuli bwili snim riadam. Il y avait des gens qui étaient à côté de lui. Ni katuli dalishim astavili evo. Il y a d'autres qui l'ont laissé par la suite. Muchitama evo Jesus to evo brasali vchurmu. Et nous avons lu de sa vie qu'on l'avait mis en prison. Evo daje bili. On le frappait même. To jest kromie tavo što u niveau bwila moćno služenje. À part qu'il avait un ministère puissant. On także служение сталкивался с определенными трудностями. Et dans le ministère, il a rencontré également certaines difficultés. Не потому что он принял откровение от самого Христа, что все сказали: да, Господь с тобой, мы с тобой. Нет. C'est pas parce qu'il a reçu la révélation de lui-même, le Seigneur Jésus-Christ, que tout le monde va dire: oui, nous sommes avec toi, le Jésus est avec toi, on est avec toi. Нет. Non. Ему пришлось временами просто именно даже отстаивать. Et il y a eu des moments où il devait d'abord protéger et garder son ministère. Он даже, так скажем, ругал, отчитывал лучше, извините, отчитывал. Et il avait même, entre parenthèses, donné des corrections, ou bien il devait répondre par rapport à son ministère. Amen. Amen. Это апостол Павел. C'est l'apôtre Paul. Поэтому, voilà pourquoi. Почему я ставлю большое ударение на это место пока? Pourquoi je mets l'accent sur ce passage? Показать тебе. C'est pour te montrer. То, что в тебе вложено Богом. Que ce que Dieu a mis en toi, ce que tu as reçu de Dieu, знай, tu dois connaître. Что первый человек, который должен в это верить, это ты сам. La première personne qui doit croire en toi, c'est toi-même d'abord. Повторяю мысль. Je répète l'idée. Павел, l'apôtre Paul, знал, savait, потому что он получил откровение. Parce qu'il a reçu la révélation. Он знал, кто он. Il savait qui он знал, est-il. кем он веден. Il sait par qui il était conduit. И поэтому он стоял на этом. Voilà pourquoi il était sûr et il se когда mettait пытались sur ça. его сбить с пути, Et quand on essaie de l'enlever sur ce chemin, il demeurait ferme. Потому что он знал, кем он призван. Parce qu'il savait qui il a été Если appelé. ты не знаешь, кем ты призван и кто ты, любой человек поведет тебя, куда он хочет. Et si tu ne sais pas qui t'a appelé, qui tu es appelé, n'importe quelle personne peut t'amener dans n'importe quelle direction. Но когда ты знаешь, Mais quand tu sais кем ты призван, qui tu as été appelé être, кто тебя ведет, et qui te conduit, ты можешь быть уверенным. tu peux être rassuré. Поэтому факт быть призванным Иисусом Христом не означает, что все будет идти гладко. Le fait que tu as été appelé par Jésus-Christ ne veut pas dire que tu ne rencontreras pas de la difficulté sur ton chemin. Факт, что ты знаешь твое призвание, не означает, что все у тебя будет просто по маслу. Le fait que tu connais ton appel ne veut pas dire que tout va se passer pour toi comme sur l'huile, tout va bien se passer. Это ошибка, которую мы совершаем. C'est une erreur que nous faisons. Нам кажется, что Бог, где ты? Я же думал, что я тебе служу, я тут пою, прыгаю, и я тут проповедую. Но почему это, почему это, почему это, почему третье? Et nous disons, Dieu, où es-tu? Moi, je connais, je prie, j'adore, je prêche ici. Mais pourquoi ceci là m'arrive? Даже Иисус Христос, Сын Божий, и то у него было сопротивление, хотя лучше, чем Иисус Христос, не найти. Même Jésus-Christ lui-même, il a eu de la difficulté, Fils de Dieu. Лучше, чем он, не найти. Tu ne trouveras pas meilleur que lui. Но и то нашли в чем в нем найти, что он в нем без. On a quand même trouvé quelque chose pour dire que lui, il avait les démons. Как? Mais comment? Поэтому Voilà pourquoi знай, tu dois connaître что призвание, que l'appel, то, что Бог вложил в тебе, que ce que le Seigneur a mis en toi, первый верующий в того, что Бог вложил, это ты сам. le premier croyant de ce que Dieu a mis en toi, c'est toi-même. Амен. Amen. Амен. Amen. И Бог дал Павлу множество откровений. Et Dieu a donné à l'apôtre Paul beaucoup de révélations. И в 12 главе Et dans le я chapitre прикажу к 12, нашему основным стихам. et je viens maintenant à notre verset de base. Апостол Павел в 2 Коринфянам 12 главе, с 1 стиха, L'apôtre Paul, dans le deuxième épître aux Corinthiens, le chapitre 12, le premier verset, он всю эту главу он рассказывает о его переживаниях. et tout ce chapitre, il était en train d'expliquer ses sensations. Но он говорит даже в третье лицо. Il parle même à la troisième personnalité. То есть он как бы я знал человека и так далее. То есть как бы он говорит о себе, но даже в третьем лице. Il dit que je connaissais une personne, il parle de lui-même à la troisième personnalité. У него было множество откровений. Il avait beaucoup de révélations. И здесь я буду читать. Ici, je vais lire 2 Коринфянам 12 глава, и я начну читать с 7 стиха.
Ici, je vais lire le deuxième épître aux Corinthiens, le chapitre 12, à partir du verset 7. Написано здесь. Il est écrit ici, И чтобы я не превозносился чрезвычайностью откровений, дано мне жало в плоть. Ангел сатаны удручат меня, чтобы я не превозносился. et pour que je ne sois pas enfi d'orgueil, à cause de l'excellence de ces révélations, il m'a été mis une écharde dans la chair, un ange de Satan pour me souffleter et m'empêcher de m'enorgueillir. Трижды молил я Господа о том, чтобы удалил его от меня. 3 fois, j'ai prié le Seigneur de l'éloigner de moi. Но Господь сказал мне: довольно для тебя благодати моей, ибо сила моя совершается в немощи. И потому я гораздо охотнее буду хвалиться своими немощами, чтобы обитала во мне сила Христова. Et il m'a dit, ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Je me glorifierai donc bien plus volontiers de ma faiblesse, afin que la puissance de Christ repose en moi. Поэтому я благодушествую в немощах, в обидах, в нуждах, в гонениях, в притеснениях за Христа. Ибо когда я немощен, тогда силен. C'est pourquoi je me plais dans les faiblesses, dans les outrages, dans les calamités, dans les persécutions, dans les détresses pour Christ. Car quand je suis faible, c'est alors que je suis fort. Amen. Amen. Итак, интересные стихи. Voilà des passages bibliques très intéressants. Сразу я скажу, Je dirais directement что у меня нет ответа que je n'ai pas une réponse на один из вопросов, который до сих пор sur une des questions que jusqu'à présent, богословы спорят уже веками. tous les grands qui étudient la Bible, ça fait des siècles qu'ils discutent dessus. Что такое жало в плоти, которое у Qu'est-ce апостола que ça Павла veut было? dire une écharde dans la chair? Апостол Павел не почел нужным его объяснить. L'apôtre Paul n'a pas trouvé nécessaire de l'expliquer. Бог не почел нужным его как-то объяснить. Dieu n'a pas trouvé nécessaire de l'expliquer également. Поверьте, у меня нет ответа, на что такое жало в плоти. Et croyez-moi que moi, je n'ai pas une réponse. Qu'est-ce que ça veut dire une écharde dans la chair? Но я знаю одно. Mais je connais une Это chose. что-то, которое мешало серьезно апостолу Павлу. C'est quelque chose qui empêchait de façon sérieuse l'apôtre Paul. Это я точно знаю. Et ça, je sais. Были разные версии. Il y avait différentes versions. Выдвигаются. Выдвигаются разные версии. Il y a différentes versions qui Возможно, sont у amenées. него была болезнь со зрением. Ну, со зрением. Говорят, что у него там болезнь, это жало в плоти. Peut-être qu'il avait des problèmes avec les yeux. C'est ça, l'écharde dans la Некоторые chair. говорят, что, возможно, это у него как-то похоть обнаружилась. Et il y a d'autres qui disent que certainement, То есть- il avait un péché en lui. Все это просто спекуляция. Tout cela, c'est ce qu'on appelle les spéculations. Потому что никто не знает. Parce que personne ne le sait. И поэтому я Pourquoi? без стыда говорю, я не знаю, что такое жало в плоти. Moi, sans la honte, je ne sais pas qu'est-ce qu'une écharde dans Но la я chair. знаю, Mais однако, je sais une chose, что апостолу это мешало. que cela empêchait l'apôtre. Это мешало ему в жизни. Ça l'empêchait dans Это la как vie. бы ограничивало его. Ça le limitait. И здесь написано Il est écrit ici, в стихе 8. dans le verset 8, Трижды молил я Господа о том, чтобы удалил его от меня. 3 fois, j'ai prié le Seigneur de l'éloigner de moi. Конечно, когда мы берем контекст этой истории, Bien sûr, quand nous prenons le contexte de cette histoire, значит, мне нравится то, что апостол Павел пишет за себя, то, что мы, которые христиане, хотим искажать. et vous savez, j'aime ce que l'apôtre Paul écrit sur lui et que certains croyants veulent changer. Насколько мы хотим показать, что Бог добрый, Nous что voulons tellement мы даже montrer хотим que Dieu искать. bon. Апостол Павел, он за себя говорит, что чтобы я не превозносился откровением, эта вещь, она просто так фактически удерживала меня от того, чтобы я не превозносился слишком. Et l'apôtre Paul lui-même dit, pour que je puisse pas m'en faire d'orgueil, cette chose, une écharpe dans la chair, c'est ça qui me retenait. Вы понимаете, что есть вот? Это апостол Павел, он за себя говорит, а мы иногда говорим, Павел, ты говоришь неправда. Это был другой. Он за себя говорит. Et ça, c'est l'apôtre Paul qui écrit. Nous, on dit, mais apôtre Paul, toi, tu n'as pas raison. Mais lui-même, c'est ce qu'il disait de lui. Написано об этом. C'est écrit. Черно по белому.
C'est lui qui l'écrit. No ya idu dalsze. Et je continue. Pamięci mojej myśli. Comprenez mes pensées. Wy pojmiecie через minutę, wy pojmiecie, co ja chcę сказать. Dans une minute, vous allez comprendre qu'est-ce que je veux dire par là. Трижды молил я Господа о том, чтобы удалил его от меня. 3 fois, j'ai prié le Seigneur de l'éloigner de moi. Потому что апостол Павел Parce que l'apôtre Paul, здесь конкретно о конкретной ситуации. ici, il parle d'une situation concrète. И я беру эти стихи Je prends ces passages bibliques как образы, чтобы повести, показать что-то, которое я получил. et c'est pour, je prends ces versets comme image pour montrer ce que j'ai reçu. Трижды я молил Господа. 3 fois, j'ai prié le Seigneur. Учение о вере. L'enseignement par rapport à la foi. Почему молиться 2 раза? Pourquoi prier 2 fois? 1 раз помолился и все. Tu as prié seulement une seule fois, ça suffit. Апостол Павел трижды, мы это слово очень часто пропускаем. Трижды он молился Господу. Regardez, souvent, Он молил. nous sautons cette partie-là. Il dit 3 fois, il a prié. Я не думаю, что он молится: Господь, удали. Потом, через минуту: Господь, удали. И вот, Господь, удали 3 раза, не получилось. Я Je не ne думаю pense так. pas qu'il a prié première fois, Seigneur, éloigne. Il est revenu, Seigneur, éloigne. Et la 3e fois, Seigneur, éloigne, et ça suffit. Я сам только заметил эту трижды, поверьте. Moi-même, c'est seulement maintenant que j'ai remarqué ces 3 fois. Когда эту трижды, я его читал, но не обращал внимания на трижды. J'avais lu, mais je n'avais jamais porté mon attention sur ces Другими 3 fois. словами, эта ситуация сколько Павла удручала, что он время от времени молился, но это время от времени получилось 3 раза, он существенно молился, чтобы Бог удалил это от него. Vous savez, ça veut dire que cette situation tellement ça embêtait l'apôtre Paul qu'à chaque fois qu'il devait prier pour que le Seigneur éloigne cela. И он 3 раза, то, что он точно запомнил, он 3 раза молился Господу, Et ce qui se rappelle, il dit que 3 fois il a prié Dieu чтобы Бог удалил это. pour que Dieu éloigne cela. Молитва нужна. On a besoin de la prière. Молитва нужна. On a besoin de la prière. Но здесь интересно, что Ici, ce qui est intéressant, но Господь сказал мне, mais le Seigneur m'a dit, знаете, но Господь сказал мне, mais le Seigneur m'a dit, довольно или же достаточно для тебя благодати моей. il y a accès ou bien ma grâce te suffit. Интересный момент. C'est des moments intéressants. Он молится: Il prie, Господь, удали от меня эту жаль, эту ситуацию. Seigneur, enlève de moi cette situation. И Бог отвечает ему: Et Dieu le répond, достаточно для тебя благодати моей. ta grâce, ma grâce te suffit. Как это воспринимать, как это понимать? Comment comprendre cela? Я говорил вначале, что апостол Павел это был апостолом, через который Бог творил очень много чудес. Et j'avais dit au début, l'apôtre Paul, c'est l'apôtre par lequel Dieu a accompli beaucoup de miracles. В книгу Деяний апостолов, Dans le livre des Actes des в Apôtres, 19 главе, dans le chapitre 19, мы читаем стих 11 и 12, nous lisons le verset 11 et 12. написано такие слова: Il est écrit, Бог же творил немало чудес руками Павла, Dieu faisait des miracles extraordinaires par les mains de Paul. так что на больных возлагали платки и опоясания с тела его, и у них прекращались болезни, и злые духи выходили из них. Au point qu'on appliquait sur les malades des linges ou des mouchoirs qui avaient touché son corps, et les maladies les quittaient, et les esprits malins sortaient. Через него, не только через его молитвы, когда он руки возлагал, Pas juste au travers de ses mains quand tu imposais les mains. просто на него возлагали платки и брали эти платки, C'est seulement возлагали на больных. sur lui on mettait les linges ou bien des mouchoirs et on mettait sur les malades. И больные, то есть он уже там не был, платки, была там сила, которая давала исцеление этим людям. Lui, il n'était plus là, mais les mouchoirs et les linges qu'on avait mis sur l'apôtre Paul avaient la puissance qui donnait la guérison. Но Бог говорит ему: Mais Dieu lui dit, Павел, Paul, достаточно для тебя благодати моей. ma grâce te suffit. Как я принял это слово для себя? Comment j'ai reçu cette parole pour moi-même? То, что я написал. Ce que j'ai écrit.
Это означает, Et cela veut dire, Павел, Paul, моего откровения достаточно для тебя. ma révélation est assez pour toi. Моей силы достаточно для тебя. Ma puissance est assez pour toi. Откровение обо мне, то, что ты имеешь, достаточно для тебя. La révélation que tu as par rapport à moi est assez pour toi. Ты достаточно знаешь, как я действую, Tu connais assez comment moi j'agis, как я исцеляю. comment je guéris. Вот ответ. Voici la réponse. Теперь, Maintenant, как я понимаю это? comment je comprends cela? У Павла есть проблема. L'apôtre Paul a un problème. Это у тебя, это у меня. Toi aussi tu en as, moi aussi j'en ai. Он трижды молится, написано там, он молил, знаешь, что такое молил? Как? Молит, да? Это не просто умолять, это Et là-bas, il est écrit en russe, il a prié. Ça ne dit pas qu'il a seulement prié, mais il a tellement Il a prié. imploré. Imploré. пожалуйста. S'il te plaît. И Бог говорит, Павел, Et Dieu lui dit, достаточно для тебя благодати моей. ma grâce te suffit. Другими словами, En d'autres mots, Бог говорит ему, Dieu lui dit, Павел, Paul, я этот вопрос не решаю. moi, je ne résous pas ce problème. Ты не по адресу. Tu n'es pas à la bonne adresse. Павел, Paul, та благодать, которая в тебе есть, la grâce qui est en toi, которой ты исцеляешь больных, que toi, par laquelle tu guéris les malades, которой ты даешь свободу одержимым, que tu donnes la libération à ceux qui sont, qui a des démons, этой благодати, cette grâce которая у тебя есть, que toi tu en as, она достаточно, чтобы дать тебе ответ на этот вопрос. elle est assez pour te donner la réponse à ta question. Повторяю. Je répète, Павел, Paul, для того, то, что ты у меня просишь, ce que tu me demandes, ответ не у меня. je n'ai pas la réponse. Ответ у тебя. C'est toi qui as la réponse. Ответ не у меня. C'est pas moi qui ai la Моей réponse. благодати, которая у тебя, достаточно, чтобы тебе этот вопрос решить. Ma grâce en toi est suffisante pour que toi tu résous ce problème. Другими словами, En d'autres mots, нету, дорогие брат, дорогая сестра, нету такой проблемы, mon cher frère et sœur, il n'y a pas un problème которую мы могли бы не решить. qui ne soit pas en mesure d'être résolu. Потому что благодать Божья, Parce que la grâce de Dieu, Дух благодати l'esprit de la grâce обитает в тебя, demeure en toi. обитает во мне. On demeure en moi. Этот самый Дух обитал в Павле. Et ce même esprit habitait en Поэтому Paul. Бог говорит ему, Voilà pourquoi Dieu lui dit, достаточно. ça suffit ma grâce. То есть, моя благодать предостаточна, чтобы ты решил любой вопрос, с которым ты будешь сталкиваться. Ma grâce est tellement assez que tu peux résoudre tous les problèmes qui seront sur ton chemin. Я, когда готовился еще, потом пример ко мне пришел. Пример. Et quand je me préparais, il y a encore un exemple qui m'est venu. Очень похожий. C'est semblable. Израильский народ выходит из Египта. Le peuple juif sort de l'Égypte. Они убегают. Ils s'enfuient. Они приходят, тут стоит море, Черное море. Ils viennent, il y a la mer Noire qui est devant eux. И народ оглянулся и видит, что за ними египтяне, за ними их преследуют. Et le peuple se retourne, il voit qu'il y a les Égyptiens qui courent après eux, qui viennent après eux. Там море. Là-bas, il y a la mort et la mer. Куда еще, кому еще? К Моисею. Où aller? Ils sont partis chez Moïse. Почему ты нас вывел отсюда? Pourquoi tu nous as fait Зачем нам sortir такие d'Égypte? проблемы? Pourquoi nous avons besoin de ce genre de Зачем нам problème? умереть в пустыне? Pourquoi nous devons mourir ici au désert? Что, ну какая разница? Ты умер, что в пустыне умер, что в Египте умер. Ну хорошо. Зачем нам умереть в пустыне? Мы умерли в Египте. Quelle est la différence? Tu pouvais mourir en Égypte ou bien mourir au désert. C'est quoi? Tu es déjà mort. Они говорят, мы предпочитаем умирать в Египте, а не в пустыне. Il dit que nous, c'était meilleur pour nous de mourir en Égypte qu'au désert. Что ты натворил? Qu'est-ce que tu as И fait? Моисей говорит, это книга Исход 14 главе. C'est le livre d'Exode, le chapitre 14. И Моисей говорит, Moïse leur dit, стойте,
Будьте спокойны. Soyez calme. И вы увидите спасение, которое Господь посылает вам. Et vous allez voir le salut que le Seigneur vous envoie. И после этого стиха, Après ce verset, когда вы читаете внимательно, если quand вы vous найдете, lisez de façon написано, attentive, и сразу Господь говорит Моисею, что ты вопиешь ко мне? et directement il est écrit que le Seigneur dit à Moïse, pourquoi tu cries à moi? Мы нигде не читаем, что Моисей вопиял к Господу. Et nous ne lisons nulle part là où Moïse a crié, a Вы demandé à понимаете? Dieu. То есть некоторые моменты мы читаем в Библии, думаем, что, то есть, что произошло. То есть, народ пришел к Моисею, Моисей, как хороший лидер, молодец, он успокоил народ, успокойтесь, все будет хорошо, что вы тут беспокойтесь, ну, Бог, вы видите, Бог сделает, и потом он оставил народ, пошел к Богу, Господь, ну, пожалуйста, Moïse, comme un bon Вот картина. leader, le peuple est venu le voir par rapport à la situation. Il a d'abord calmé le peuple, il les a rassurés. Vous savez que le Seigneur a fait beaucoup de Это choses. стихи 13-14 можно выставить их. Après, il est Что parti Моисей говорил. vers le Seigneur et il a crié devant le Seigneur. C'est le verset 13. То есть Моисей, он успокоил народ. Moïse a calmé le Он говорит, peuple. народ, вы видите, Бог сделает, Бог даст спасение, все будет хорошо. Il dit, le peuple, vous allez voir, Dieu va donner le salut. Но потом сразу Бог говорит, что ты вопьешь ко мне. Значит, Моисей потом после этого, он начал к Богу вопиять. Après, Dieu lui dit, Moïse, pourquoi tu cries à moi? C'est parce qu'après avoir calmé le peuple, il est parti crier à Dieu. Теперь, какая связь между этим и о благодати, которую я говорю сейчас? Et maintenant, quel est le lien entre ceci et la grâce dont j'ai parlé? И Моисей вопьешь к Богу. И что Бог говорит ему? Moïse crie à Dieu. Et qu'est-ce que Dieu lui dit? Скажи сынам Израиля, чтобы они шли. Dieu lui dit, pourquoi crie? Parle aux enfants d'Israël et qu'ils marchent. Дальше, пожалуйста. Et par la suite, Стих 16. le verset 16. А ты подними жезл твой. Et toi, lève ta verge. Что в руках у тебя, Моисей? Qu'est-ce que tu as entre tes mains? У меня жезл. J'ai la verge. Он вопиял к Богу. Il a crié à Dieu. Боже, тут народ на меня орет. Сейчас скоро убьют. Ici, le peuple est en train de crier sur moi, ils veulent tuer. Что мне делать? Qu'est-ce que je dois faire? Что мне делать? Qu'est-ce que je dois faire? Бог говорит, успокой народ. Что ты орешь? Что ты кричишь? Dieu dit, calme le peuple. Toi, pourquoi tu cries? Моисей, calm down. Успокойся. Moïse, calme-toi. Что у тебя в руке? Qu'est-ce que tu as entre tes mains? Ну что у меня в руке? Что? Qu'est-ce que Что? j'ai entre mes mains? Qu'est-ce que j'ai? Моисей, что у тебя в руке? Moïse, qu'est-ce que tu as entre tes mains? Что я тебе давал? Помнишь, когда в третьей главе, ну это я говорю в третьей главе. Qu'est-ce que je te donne? Это я говорю в третьей главе. Когда ты пришел и увидишь, что куст горит и не сгорает. Et quand tu viens de me voir, quand tu as vu qu'il y a le buisson qui était en train de prendre le feu, mais il ne brûlait pas. Когда я сказал бросай, когда змей превратится, я сказал возьми теперь. Et quand je t'ai dit de jeter, quand ça s'est transformé en serpent, je t'ai dit prends maintenant. Это что? C'était quoi? Моя палка. Ah ouais, c'est ma verge. Мой жезл. Oh, c'est ma verge. Окей. Ok. Она у тебя всегда была, да? Ça dit tu l'as toujours avec Да. toi. Все Oui. это время, когда ты шел к фараону, когда ты бил по Черному морю, там по Египту, чтобы там жабы появились и так далее. То есть она у тебя всегда была, да? Et tout le temps, tu l'avais toujours. Hein? Quand tu es parti voir Pharaon, quand tu l'as frappé sur la mer, quand il y a eu les grenouilles qui sont venues, tu l'avais toujours. Oui. Когда вода в кровь превратилась, как он взял, прикоснулся, и вода превратилась в кровь везде. Et quand l'eau s'est transformée en sang, tu as pris la verge, tu as frappé sur le fleuve et ça s'est transformé en eau. Oui, en sang. Окей. Ok. Тогда что ты ко мне вопиешь? Maintenant, pourquoi tu cries Что ты vers орешь moi? ко мне? Pourquoi tu cries vers Ну moi? как что я ору? Ну что мне делать? Mais comment je crie? Mais qu'est-ce que je dois faire? Что у тебя в руках? Qu'est-ce que tu as entre tes mains? Палка это, Un bâton. как его? Жезл, посох, жезл. J'ai la verge. Возьми его и простри. Prends-le et étends. Другими словами, En d'autres mots, у тебя в твоих руках уже было решение, что ты ко мне орешь. dans tes mains, tu avais déjà la solution, la réponse. Pourquoi tu cries vers moi? Бог же не создал другого, как сказать, другого жезла и кинул ему с неба. Dieu n'a pas créé une autre vierge et l'a lancée du ciel. Возьми, лови. Il dit, prends, attrape. Теперь вот, нет, Maintenant, tu peux. то Non, же самое. c'est la même vierge qu'il avait déjà. Другими словами, решение вопроса находится не вне него, уже при нем уже было решение. Ça veut dire que
la réponse de la situation n'était pas à l'extérieur de Moïse, mais c'était déjà en Moïse. Точно так же апостол Павел. De la même façon que l'apôtre Paul. Бог говорит, достаточно для тебя благодати. То есть моя благодать, которая в тебе, она достаточно, чтобы эту ситуацию решить. Et là, Dieu dit à l'apôtre Paul, ma grâce te suffit. Ça veut dire que ma grâce qui est en toi est assez pour résoudre ce problème. Потому что когда я лично, когда сталкивался с какими-то ситуациями, Et moi, personnellement, quand je suis devant des difficultés, я рад, я благодарен Господу за это слово. je suis très content et je remercie le Seigneur pour cette parole. Потому что за этот год, такая ситуация, я начинаю молиться, Господь говорит, помни, какое слово тебе давал? Et quand cette année, il y a eu beaucoup de situations, tes situations, quand je commence à prier, Seigneur Dieu, tu te rappelles la parole que je t'avais donnée? Господь, Je dis, Seigneur. достаточно благодати. Знаете, даже в этой ситуации я пройду. Благодать есть, хорошо, спасибо. Ça veut dire qu'il y a assez de ta grâce. Donc, dans cette situation, je vais passer, il y a la grâce. Дорогие, bien-aimé, благодать Божья, она в тебе есть. la grâce de Dieu est à l'intérieur de toi. Мы приняли благодать на благодать. Nous avons reçu la grâce sur la grâce. Мы приняли дух благодати. Nous avons reçu l'esprit de la grâce. И он в тебе обитает. Et lui, il habite en И toi. с чем бы ты не сталкивался, Peu importe les situations qui se с présenteront чем бы devant я toi. не сталкивался, Peu importe les situations qui сегодня seront devant Бог moi. говорит тебе, Si aujourd'hui Dieu te dit, сегодня я говорю тебе Словом Божьим, aujourd'hui je te dis au travers de la что parole de Dieu, достаточно qu'il y a assez. решение вопроса La solution de ton problème находится не вне тебе, se trouve pas à l'extérieur оно de в toi. тебе находится. La solution se trouve en toi. Просто дьяволу удается обмануть нас, чтобы мы не поверили в том, что у нас уже есть. C'est seulement le diable arrive à nous mentir pour que nous ne comprenions pas ou bien n'acceptions pas ce que nous avions déjà. Или же он Ou bien- дает ложные цели. Il nous donne des objectifs qui sont mensongers. Но послушай, Écoutez-moi. достаточно, довольно для тебя благодати моей. Il y a assez de ma grâce en toi. И дальше написано, Et il est écrit par la suite. ибо сила моя совершается в немощи. Il dit que ma force apparaît dans la faiblesse. И потому я гораздо охотнее буду хвалиться своими немощами, чтобы обитала во мне сила Христова. Voilà pourquoi je veux m'en faire à ma faiblesse pour que la puissance du Seigneur Jésus-Christ habite en moi. Здесь речь не о том, что мои проблемы, мои трудности, я настолько хвалюсь им, нет. Другими словами, все, что у тебя как проблема, это возможность для проявления силы Божьей. Et Все. cela veut dire seulement que tout ce que tu as comme problème, comme situation, c'est une possibilité que la puissance de Dieu se révèle. Все твои проблемы, мои проблемы. Tous tes problèmes, tous mes problèmes. Поэтому апостол Павел здесь Voilà pourquoi написано, l'apôtre Paul dit ici. я гораздо охотнее буду хвалиться своими немощами. Не потому, то есть, если он хвалится этими немощами, зачем он просит, чтобы убирали? Si jamais il doit se glorifier de ses faiblesses, pourquoi il a demandé qu'on les enlève? Мы должны иметь правильное понимание. Nous devons avoir une bonne compréhension. Проблемы не прославляют Бога. Les problèmes n'adorent pas Dieu, Не лезь. n'élèvent pas Dieu. Проблемы, они не приносят Богу славу. Les problèmes n'apportent pas la louange à Dieu. Я не буду хвалиться, человек какая-то болезнь. О, наверное, Бог меня любит, Бог вознаградил. Это не такой Бог. Наш Бог не таков. Je ne veux pas dire en m'orgueillir que Dieu, je suis un malade, voilà, c'est ce que Dieu veut. Non. Но Mais, если какая-то ситуация так случилась, Есть. тогда это возможность, чтобы сила Христа могла проявиться. et si jamais il y a une situation qui est arrivée, c'est la possibilité que la puissance de Jésus-Christ puisse se révéler. Поэтому апостол Павел, когда он хвалится, то есть он рад, что сила Божья проявляется, какая-то ситуация у него, сила Божья проявляется. И он рад этому, но он не рад проблемами. Et voilà pourquoi l'apôtre Paul s'enorgueillit. Il dit que quand il y a une situation, il y a un problème, la puissance de Dieu se révèle, mais il n'est pas content du problème. Проблема – это наш враг. Le problème, c'est notre ennemi. Проблема – это не друг. Le problème, c'est pas un ami. Проблема – это не Le благословение. problème, c'est pas la bénédiction. Бог не дает тебе, я его такой, вознагражу, что-нибудь такое с ним случится, и я Бог, он будет знать, что я Бог. Et Dieu ne va pas dire que moi, Dieu, je vais te donner un tel problème, comme ça il va savoir que ce qui est arrivé et moi je suis Dieu. Нет, Non, нет, non, и нет. non. Итак, И voilà. сила моя совершается в немощи. Ma puissance s'accomplit dans ta faiblesse. Потому что, когда мы немощны, Parce que quand nous sommes faibles, когда мы признаем quand nous reconnaissons свое смирение, que nous nous humilions devant Dieu, мы не сильны. nous ne sommes pas forts. Сами по себе мы ничто. En nous-mêmes, nous ne sommes rien.
Но когда, знаете, Библия говорит, что смиренным Бог дает благодать. La Bible dit que celui qui s'humilie, Dieu lui donne la grâce. Амен. Amen. Значит, немощи – это наши трудности, наше смирение и так далее. Les faiblesses, ce sont nos problèmes, ce sont nos difficultés, c'est notre humiliation. Бог будет восполнять это. Dieu va remplir cela. Сила его проявляется. Sa puissance va se révéler. Но Mais давайте не будем заставлять Бога делать то, что Он не делает. on va essayer de ne pas demander à Dieu de ne pas faire ce qu'il ne doit pas faire. Не будем просить Бога делать то, что Он не делает, потому что это должен делать ты, потому что Он тебе уже все дал и всем оснастил. On va faire de ne pas demander à Dieu de faire ce qu'il ne doit pas faire parce que lui t'a déjà donné tout pour que tu puisses résoudre ses problèmes. Амен. Amen. Что Он дал тебе? Qu'est-ce qu'il t'a donné? Благодать. La grâce. Поэтому, когда мы спрашиваем, Voilà pourquoi nous nous «О, demandons, Боже, почему этот вопрос? oh Dieu, pourquoi ce Как problème? это со мной?» Comment cela est arrivé Почему avec в моей moi? жизни? Pourquoi dans ma vie? И Бог говорит, Et Dieu te dit, достаточно благодати моей в твоей жизни. ma grâce est assez dans ta vie Для того, чтобы этот вопрос решить. pour résoudre ce problème. Поэтому, как нам молиться? Теперь, Comment nous prions, Seigneur, чтобы пришло откровение или же понимание. pour que la révélation vienne ou bien avoir la compréhension? Возможно, понимание придет Peut-être la compréhension viendra через мудрость, что нам нужно что-то конкретно делать, физически делать, au travers de la sagesse qu'il faut faire quelque chose de façon concrète physiquement чтобы вопрос решился. pour que ce problème se résolve. Возможно, Peut-être que это просто остановится на уровне молитвы. ça va demeurer au niveau seulement de la prière. Но ты должен знать, Mais tu dois и connaître, я, мы должны знать et с moi тобой, aussi je dois connaître, что с чем бы ты ни que сталкивался, peu importe ce qui sera devant toi, какая бы ни была проблема, peu importe le problème, трудности, difficulté, знай, tu dois connaître, достаточно благодати Божьей в твоей жизни. il y a assez de la grâce de Dieu dans ta vie. Достаточно благодати Божьей в твоей жизни. Il y a assez de la grâce de Dieu dans ta vie. Поэтому по этой причине, Voilà pourquoi чуть дальше, Un peu plus Моисей, он шел с народом, и не было воды, не было им пить. Moïse était avec le peuple, ils allaient, il n'y avait pas à boire. И что? И народ опять начал что? Пить, пить и пить. Le peuple encore a commencé à crier boire, boire, boire. Что он сделал? Qu'est-ce qu'il a fait? Опять решение было у него, оказывается. Encore, il avait encore la solution. Решение было в его La руках. solution était entre ses mains. Решение La solution в твоем духе, se trouve dans ton esprit, в твоем сердце, dans ton cœur, в твоих отношениях с Богом. dans ta relation avec Dieu. Не пренебрегай собой. Tu ne dois jamais te négliger. То, что я говорил вначале, что я... Знаете, Павел, он по критериям не совпадал как апостол. Et vous savez, comme j'ai dit au début, l'apôtre Paul, par rapport aux critères, ne rentrait pas dans la définition d'un apôtre. Однако Бог сказал ему, моей благодати достаточно для любых вопросов. À part ça, Dieu a dit que ma grâce est suffisante pour résoudre tous les problèmes. Поэтому в этом году Voilà pourquoi cette année, не то, что я не переживаю. ce n'est pas que je n'ai pas peur ou bien je ne pense pas à des choses. Я стараюсь не переживать. J'essaie de ne pas donner place à... Потому что у меня есть это слово. Parce que j'ai cette parole. Приск Prisque, для тебя достаточно моей благодати, не переживай. pour toi, ma grâce est assez. Tu n'as pas besoin Все будет хорошо. de pète à... Все Tout образуется. va se passer correctement. И я вам также церковь передаю. Et je vous transmets également l'église. Достаточно благодати Божьей в твоей Il жизни. y a assez de la grâce de Dieu dans ta vie. Знаете, Vous saviez, другими словами, en d'autres mots, ключи, все у нас находится. les clés, c'est nous qui les avions. Просто нужно им просто, как бы у тебя есть связка ключей. Tu sais, tu as tout un bouquet de clés. И тебе нужно просто подобрать вот, нужный ключ. Tu as Но juste все besoin- ключи у тебя или у меня. Tu as besoin de choisir la bonne clé parce que tu as toutes les clés. Нужно просто подбирать именно нужный ключ, чтобы открыть эту дверь. Tu as besoin de choisir la bonne clé pour ouvrir cette porte. Итак, Et voilà, достаточно il y a assez благодати моей. de ma grâce en toi. Братья и сестры, Frères et sœurs, те, которые онлайн, ceux qui sont en ligne, точно так же. de la même manière, Благодати Божией достаточно для каждого из нас. la grâce de Dieu est assez pour chacun d'entre nous. Мы не можем ничего больше добавить. Nous ne pouvons rien ajouter. Все, что мы получаем Tout ce que nous recevons по благодати Божией, par la grâce de Dieu. мы Бога не выкручиваем руки и ноги. Et nous ne tournons pas les pieds ou bien les mains à Dieu pour recevoir quelque chose. Нет. Non.
Он дает, потому что Он любит, потому что Он любит нас. Il donne parce qu'il nous aime, il nous aime. Наши молитвы, Nos prières, пост и так далее, jeûnes et tout cela, это для наших отношений с Ним. c'est pour notre relation avec lui. Ошибки, которые очень часто даже делаем сами, Et les erreurs que nous faisons souvent, иногда parfois, у человека какие-то проблемы, une personne a des problèmes, или он чувствует, что не очень, как-то духовно, il sent qu'il n'est pas tellement spirituel я возьму пост. et je vais prendre le jeûne. Пост – это вещь, которая укрепляют. Это наше смирение перед Богом. Le jeûne, c'est quelque chose qui te fortifie, qui te renferme. C'est notre relation avec Dieu. Не чувствуешь не очень слабо, вернись в Слове Божьем. Et si tu sens que tu es faible, reviens dans la parole de Dieu. Вернись в обетование Божье. Reviens dans les promesses de Dieu. Маленькую, одну последнюю, я буду перед на хлебопреломление. Une petite, la dernière, après je vais passer à la table du Seigneur. Блудный сын, Le fils prodigue. когда он ушел из дома, Et quand il est parti de la maison, и когда он там начал кушать со свиньями и так далее, et quand il a commencé à manger avec les cochons, tout cela, написано, что il est он écrit пришел в себя. qu'il est revenu en lui. Что определило его возвращением? Qu'est-ce qui a défini son retour? Что определило его возвращение? Qu'est-ce qui a défini son retour? Он вспомнил характер отца. Il s'est rappelé du caractère du Père. Amen. Amen. Он вспомнил характер отца. Il s'est rappelé du caractère du Père. Он говорит, Aïe. в доме отца моего столько всего есть. Dans la maison de mon Père, il y a tellement de choses. Что я тут делаю? Qu'est-ce que je fais ici? Я вернусь к отцу. Je vais revenir chez mon Père. Будет, что будет. Il va arriver ce qui va arriver. Но точно он меня не выставит. Он, по крайней мере, как раба он примет. Il ne va pas me chasser, mais je sais quand même, il va me recevoir, peut-être comme un esclave. Он примет все равно. Il va me recevoir. Это характер отца. C'est le caractère du Père. Иисус открывает нам характер отца. Jésus nous ouvre, révèle le caractère du Поэтому, Père. когда тебе какое-то время тяжело, Voilà pourquoi quand c'est un moment, tu te sens, c'est difficile pour Духовно. toi. это Spirituellement. время кричать, что я там возьму пост там 3 дня, 8 дней. C'est pas le Время. temps de crier que je vais prendre le jeûne 8 jours. Тебе и мне нам нужно начинать вникать в Писание, посмотреть на Христа, характер отца. Toi et moi, nous avons besoin de rentrer dans la parole pour voir le Christ, pour voir le Вспомнить caractère характер du Père. Se Бога, rappeler du caractère de Его Dieu. принятие, Le fait qu'il nous a reçus. Его любовь. Son amour. Вот, именно это позволит тебе снова начинать доверять Богу. Et c'est ça qui va te permettre de commencer maintenant à faire encore confiance à Dieu. Amen. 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 Итак, Et voilà. дорогая церковь, Bien, chère Église, достаточно il y a assez благодати Божьей la grâce de Dieu в твоей жизни. dans ta vie, В тебе en toi. источники жизни. Il y a les sources de vie. В тебе источники. En toi, il y a les sources. Не вовне, а в тебе Ce n'est источники. pas à l'extérieur, mais c'est en toi. Во мне источники. En moi, il y a les sources. Нам нужно Nous avons besoin быть со Христом, d'être avec le Christ. чтобы эти реки, они просто выходили. Et que ces sources sortent. Амен. Amen. Чтобы эти воды просто выходили. Et que ces eaux sortent. Мы могли просто передавать жизнь Et Божью. que nous puissions transmettre la vie de Dieu. Поэтому не живи в разочарованиях. Voilà pourquoi ne vis pas dans la déception. Не живи в депрессии. Ne vis pas dans la dépression. Какая бы ни была ситуация, Peu importe la situation. достаточно благодати Божьей. Il y a assez de la grâce de Dieu. Достаточно благодати Il Божьей. y a assez de la grâce de Dieu. Амен. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Бог любит нас. Dieu nous aime. Амин. Amen. Именно это самое важное. Et c'est ce qui est de plus important. Вспоминай характер отца. Se rappeler du caractère du Père. Характер твоего отца. Le caractère de ton Père. Характер Бога. Le caractère de Dieu. Любящего отца. Le Père qui aime. Он в тебе все вложил. Il a mis tout en toi. И когда сын вернулся, Et quand le Fils est revenu,
Отец, Le Père, без условий, Père sans condition. без каких-либо условий. Paix et sans condition. Это просто был вопрос честности. C'était juste la question d'être équitable. Потому что блудный сын был честен. Parce que le fils prodigue, il avait dit la vérité, véridique. И если мы приходим, что нам что-то не получается, мы приходим и при этом мы лукавим, мы нечестны. Et s'il y a quelque chose qui ne fonctionne pas et que nous venons, nous disons la vérité et que nous ne sommes pas en train de mentir, Блудный сын, le fils он prodigue, искренне осознал. il a reconnu de façon véridique. И он говорил, отец, я согрешил против тебя, против неба. И теперь- Понимаете, то есть он был искренен. J'ai péché contre toi, contre le ciel. Il disait la vérité. И отец не ставил никакие условия. Et le père n'a pas mis de conditions. Отец даже не просил, что он раскаялся. Le père ne lui a même pas demandé qu'il puisse demander pardon. Вы понимаете? Отец даже не просил. Le père n'a même pas demandé. Он сам Lui-même, вспомнил характер отца. il s'est rappelé du caractère du père. Возможно, он вспомнил, что были рабы, которые когда-то убегали, возвращались, они просили прощения у отца, и отец пускал их. Возможно, я не знаю. Peut-être qu'il s'est rappelé, il y avait peut-être des esclaves qui avaient fui, qui étaient revenus, avaient demandé pardon et le père avait pardonné. Но Peut-être, он je sais pas. достаточно знал своего отца, чтобы не бояться вернуться к отцу. Il savait tellement assez ton père qu'il n'a pas eu peur de revenir vers son père. Он достаточно знал отца, чтобы не бояться вернуться к отцу. Il connaissait tellement son père qu'il n'a pas eu peur de revenir à son Это père. то, что мы должны говорить своим детям. C'est ce que nous devons dire à nos enfants. Дочь моя, сын мой, нет разницы. Ma fille, mon fils, pas de Что différence. бы ни случилось с тобой, Peu importe ce qui va arriver что avec бы toi, ты ни натворил в этой жизни, peu importe ce que tu feras dans cette приходи, vie, я буду за тебя. tu Разберемся viendras, потом. je serai pour toi. Амин. Amen. Дети должны знать, Les enfants doivent connaître. что бы ни случилось, Peu importe ce qui va arriver, как бы ни было, comment cela peut y arriver. они могут к нам вернуться и сказать, папа, мама, такое случилось. Je peux revenir pour dire, papa, maman, ceci est arrivé. Да, мы не одобряем это, возможно, Oui, nous n'acceptons pas cela, но мы примем их. mais nous allons les recevoir. Блудный сын знал об этом. Le fils prodigue savait Он cela. знал об этой стороне своего отца, Il connaissait ce côté de son père, о характере отца. le caractère du père. Поэтому он вернулся. Voilà pourquoi il est revenu. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Поэтому, дорогие, Voilà pourquoi, bien пусть тебя aimé, ничто не смущает. et que rien ne t'empêche. Я не знаю, сколько раз ты уже молился Je ne sais pas combien de fois tu as déjà о prié, какой-то ситуации. par rapport à quelle situation, Но я хочу сказать тебе, mais je vais te dire, как и себе. et comme moi-même, Брат, сестра, frère, sœur, достаточно il y a assez благодати Божьей la grâce de Dieu для твоей ситуации. pour ta situation. И достаточно благодати не у Христа, Il y a assez de grâce, pas pour le Christ, не у Христа, à la croix. pas à la croix, В тебе, у тебя, en у toi, тебя. dans toi. Решение у тебя. C'est toi qui as la Решение solution. у меня. C'est moi qui ai la solution. Аллилуйя. Alléluia. И сегодня мы будем также участвовать в вечере. Et nous allons également participer à la table du Seigneur. Это одно из откровений, которое Бог дал апостолу Павлу также. C'est une des révélations que le Seigneur a données à l'apôtre Paul. Он, который был, как он говорит, ничтожеством. Et lui qui était celui qui n'avait pas de valeur. Он, который говорит, что я меньше из всех апостолов. Et lui qui disait qu'il était le moins de tous les apôtres. Но Бог дал ему величайшее откровение. Et Dieu lui a donné une grande révélation. Не пренебрегай собой. Et tu ne dois pas te négliger. Не думай, мне уже столько лет, что могу для Господа. Ne pense pas que j'ai déjà tel âge. Qu'est-ce que je peux encore faire? Не pour думай, le Seigneur? я еще молодой, я еще успею. Ne pense pas que je suis encore jeune, j'ai encore le temps pour tout faire. Симеон в таком возрасте получил самое большое откровение. Он держал Мессию. Et Simeon, à un âge avancé, il a reçu la révélation et il a tenu l'enfant. Кто помог Самсону, чтобы он мог исполнить волю Божью до конца. Девочка маленькая. Et qui a aidé Samson pour qu'il puisse accomplir la volonté de Dieu Девочка, jusqu'à la fin. наверное, или Une мальчик, или petite, un девочка, garçon. Наверное, мальчик там. Un garçon. Или девочка, или мальчик, но такой, который подросток, да. C'est un jeune homme. Поэтому ты не знаешь, Parce que voilà pourquoi tu ne как sais ты jamais можешь быть сильной поддержкой для большого служения. comment tu peux être un grand apport, un grand soutien pour un grand ministère. Самсон бы ничего не сделал
без помощи подростка. Samson n'aurait rien fait sans l'aide de ce jeune homme. Amen. Amen. Поэтому не пренебрегай собой. Voilà pourquoi ne néglige pas. Мы Ne будем te участвовать в néglige pas. вечере. Nous allons partir à la table du Seigneur. Пусть Бог благословит тебя, пусть Que Бог le Seigneur благословит te меня. bénisse, qu'il me bénisse. Пусть сегодня участвуя в вечере. Et qu'aujourd'hui, participant à la table du Seigneur. Это участие поможет тебе и мне. Et que cette participation puisse Чтобы t'aider et moi. благодать Божья, чтобы Que la grâce de тот Dieu, потенциал, чтобы то, что вложено в тебе, во мне, que le potentiel de Dieu qui est en toi, que tout ce qui est mis оно en могло toi, высвободиться. qu'il puisse être libéré. Если есть болезнь, S'il y a une maladie, я хочу сказать тебе, je vais te dire, что в тебе que en есть toi, исцеление. il y a la guérison. Есть благодать для исцеления, оно в тебе уже есть. Il y a la grâce pour la guérison et en toi. Достаточно благодати Божьей в тебе для твоего Il y исцеления. a assez de la grâce de Dieu dans ta vie pour la guérison. Достаточно благодати Божьей Il y a assez для разрушения какого-то проклятия. pour détruire toute malédiction. Есть благодать Божья Il y a la grâce de Dieu для разрушения обмана дьявола. pour détruire tout le mensonge du diable. То, что он обманывает тебя, обманывает меня. Ce qui te ment, il me ment également. Благодать Божья достаточно. Il y a assez de la grâce de Dieu. Аллилуйя. Alléluia. Давайте будем молиться. Nous allons prier. Благословим Nous allons bénir эти святыни. ces saints. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя Alléluia, Seigneur, nous te remercions за виноградный сок pour le jus de raisin и за хлеб, который есть Твое тело. et pour le pain qui est ton corps. Сок – это Твоя кровь. Le jus, c'est ton sang. Господь, когда мы принимаем это, Seigneur, quand nous recevons cela, мы еще раз утверждаемся в тех откровениях, которые мы имеем у Тебя. nous nous confirmons dans la révélation que nous avions par rapport à toi. Мы утверждаем, мы укореняемся Nous nous enracinons, nous confirmons в том, что du fait que мы уже все имеем через Иисуса Христа. nous avons déjà tout au travers de Jésus-Christ. Бог уже благословил нас всякими благословениями в небесах. Dieu nous a déjà bénis de toutes les bénédictions dans les cieux. Мы уже благословены. Nous sommes déjà bénis. Благодати Божьей достаточно в нас, La grâce de Dieu est assez en nous чтобы приносить ответы на любые нужды или вопросы. pour apporter les réponses à n'importe quel besoin ou bien problème. Спасибо Тебе, Господь. Nous te remercions. Мы Seigneur. благословляем этот виноградный сок. Nous bénissons ce jus de raisin. Мы благословляем этот хлеб. Nous bénissons ce pain. Эти святыни, Господь, C'est saint, Seigneur. это наше общение с Тобой. C'est notre communion Это avec наше toi. общение с Тобой. C'est notre communion Мы avec toi. утверждаем, что мы в Тебе, Nous Иисус. confirmons que nous sommes en toi И Ты в et нас. que toi tu es en nous. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Библия говорит нам, что в тот день La Bible déclare qu'en ce jour, Господь взял хлеб, Он le преломил. Seigneur a pris le pain, il a rempli. Можете раздать? On peut donner, s'il vous plaît. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Возьмите хлеб Prenez le pain и виноградный сок можете подержать. et le jus de raisin pour tenir. Аллилуйя, Иисус. Alléluia, Jésus-Christ. Дьявол лжец. Le diable, c'est un menteur. Прими участие в вечере. Reçois ou bien participe à la table du Seigneur. Пусть тебя ничто не смущает. Et que rien ne te dérange, Ты t'empêche. этим утверждаешь твое единство с телом. En cela, tu confirmes ton unité avec le corps. Ты утверждаешь, Tu confirmes. Иисус, я и ты один. Jésus, toi et moi, nous sommes И un. я также в единстве с церковью. Et moi également, je suis en unité avec l'Église. О, спасибо тебе, Господь. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Господь, мы благодарим за хлеб и за Seigneur, nous виноградный te сок. remercions pour le pain et le jus de raisin. Мы принимаем не для осуждения, нет. Nous ne le recevons pas pour le jugement. Нет. Non.
Это чаша благословения. Et c'est la coupe de la bénédiction. Это чаша C'est благословения. la coupe de la bénédiction. Это чаша C'est благословения la для нас. coupe de la bénédiction pour nous. Мы принимаем жизнь, мы принимаем благословение, мы принимаем прорыв, мы принимаем свободу. Nous recevons la vie, nous recevons le succès, nous recevons ce qui va nous amener de loin. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Мы принимаем верою Nous recevons par la foi. во имя Иисуса. Au nom de Jésus. Аминь. Amen. Можем взять хлеб, пожалуйста. On peut prendre le pain s'il vous plaît. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur За кровь Нового Завета. pour le sang de la nouvelle alliance. Дух мой вложу в них. Mon esprit je mettrai en eux. Дух благодати внутри тебя, внутри меня. Le doux l'esprit de la grâce en toi et en moi. Этим духом Avec cet esprit, ты можешь все. tu peux tout. Абсолютно все. Tu peux absolument tout accomplir. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Будем участвовать во имя Иисуса. Nous allons le prendre au nom de Jésus-Christ. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя, Иисус. Благодарим тебя, Господь. Nous te remercions Seigneur. Боже, я молюсь за Твое Слово, Seigneur, je prie pour ta parole. чтобы это Слово, которое сегодня, Боже, делится, оно укоренилось в нас. Et que cette parole que j'ai partagée aujourd'hui puisse s'enraciner en Чтобы nous. каждый из нас, Que chacun d'entre nous, когда он встречается с какой-то ситуацией, quand il va rencontrer une situation, он мог говорить: qu'il puisse déclarer достаточно благодати Божьей для меня в этой ситуации. il y a assez de la grâce de Dieu pour moi, pour cette situation. Чтобы мне победить в этой ситуации. Pour que je puisse avoir la victoire Чтобы dans мне cette situation. пройти через эту Pour que ситуацию. je puisse passer au travers de cette situation. Достаточно благодати Твоей, Господь. Il y a assez de ta grâce, Seigneur. Аллилуйя. Аллилуйя. Господь, я благословляю Твой народ Seigneur, je bénis ton peuple во имя Иисуса au Христа. nom de Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. Добрый день, Церковь Божья. Bonjour, l'Église de Dieu. И сейчас это время для пожертвований. Maintenant, c'est le temps des aumônes et des offrandes. И я бы хотела зачитать стих из Библии. J'aimerais lire un passage de la Bible. Это Второзаконие, 14 глава, Et c'est Deutéronome, le chapitre 22-23 стих. 14 глава, 22-23 стих. le chapitre 14, le verset 22. «Отделяй десятину от всего произведения семян твоих, которое приходит с поля твоего каждогодно, и ешь пред Господом Богом твоим на том месте, которое изберет Он, чтобы пребывать имени Его там. Десятину хлеба твоего, вина твоего и елея твоего, и первенцев крупного скота твоего и мелкого скота твоего, дабы ты научился бояться Господа Бога твоего во все дни». Tu lèveras la dîme de tout ce que tu produiras ta sémence, de ce que tu rapporteras ton champ chaque année. Et tu mangeras devant l'Éternel, ton Dieu, dans le lieu qu'il choisira pour y faire résider son nom. La dîme de ton blé, de ton mou et de ton huile, et les premiers-nés de ton gros et de ton menu bétail, afin que tu apprennes à craindre toujours l'Éternel ton Dieu. Мы просыпаемся с вами каждое утро, потому что Бог даровал нам дыхание жизни. Et nous nous réveillons avec vous chaque matin parce que Dieu nous a fait cadeau du souffle de la vie. Мы работаем, занимаемся каждодневными делами, потому что Господь дает нам силу приобретать богатство. Et nous travaillons tous les jours parce que Dieu nous donne la force d'aller acquérir les trésors et les richesses. Нужны ли Богу наши деньги? Est-ce Нет. que Dieu a besoin de notre argent? Non. Почему мы это делаем? Pourquoi nous le faisons? Почему Бог оставил это слово для нас? Pourquoi Dieu nous a laissé cette parole Чтобы мы помнили о том источнике, который есть в нашей жизни. et que nous nous rappelions de cette source qui est dans notre vie?
чтобы мы почитали Господа нашими финансами. et que nous honorons notre Seigneur avec nos finances. Почему в Библии написано, что Бог смиренным дает благодать? Pourquoi il est écrit que ceux qui s'humilient devant Dieu, Dieu donne la grâce? Потому что это мое смирение, когда в первую очередь от всего своего прибытка я отделяю для Господа. Et nous nous humilions quand je donne tout ce que je reçois en premier à Dieu. Это наше с вами почитание Господу. C'est de cette façon que nous honorons Dieu. Это наша благодарность за то, что все, что мы имеем в жизни, это даровано от Него. C'est notre remerciement que tout ce que nous avons eu dans la vie a été donné par Dieu. Если ты не работаешь, но у тебя есть возможность делать что-то другое, Et si tu ne travailles pas, tu as la possibilité de faire autre chose. ты можешь дать из того, что у тебя уже имеется. Tu peux donner de ce que tu as déjà. Ты можешь приготовить и быть благословением для кого-то едой. Et tu peux préparer être une bénédiction par la nourriture pour une autre personne. Бог всегда говорит: отдавай из того, что у тебя есть. Dieu dit toujours de donner de ce que tu as. Поэтому для тех, кто смотрит онлайн, Voilà pourquoi pour ceux qui regardent en ligne, у вас есть тоже возможность посеять онлайн. vous avez également la possibilité de s'aimer en ligne. У каждого из нас есть в жизни возможность, как отблагодарить Господа и благодарить Его, помня каждый день, что Он делает для нас. Pour chacun d'entre nous, il y a toujours la possibilité de remercier le Seigneur pour tout ce qu'il fait pour nous chaque jour. Дорогой Господь, мы благодарим Тебя. Спасибо Тебе за то, что Ты даруешь нам дыхание жизни, за то, что Ты благословляешь нас в этой жизни, Ты даруешь нам таланты и способности, и все, что есть у нас, это даровано от Тебя. И мы просим Тебя, позволь нам никогда-никогда не забывать о Тебе и об источнике в нашей жизни Твоей славы и Твоей любви. Я прошу Тебя, позволь нам остаться верными Тебе в наших десятинах и приношениях, о тех благословениях, которые Ты даруешь нам, чтобы мы в первую очередь всегда помнили о том, что мы должны быть благодарны Тебе, чтобы мы помнили о том пути, которым Ты вел нас, о тех благословениях, которые Ты совершаешь в нашей жизни, о той милости и любви, которую Ты проявляешь к нам. И я прошу Тебя, чтобы каждый из нас всегда доброохотно и с радостью приносил в дом Твой десятины, чтобы мы становились благословениями для других людей, чтобы мы помнили, что силой, которой мы приобретаем богатство, она дарована Тобой. И я прошу Тебя, чтобы в сердце нашем всегда было место и время, чтобы принести Тебе нашу благодарность и хвалу нашими финансами, нашим временем, нашим имением и тем, что у нас есть, чтобы мы служили Тебе, чтобы мы никогда не становились гордыми, боязливыми или жадными. Я прошу Тебя, чтобы сердце наше всегда было открыто для Тебя, было всегда искренним пред Тобою, и чтобы мы были благодарными Тебе каждый день нашей жизни, каждый год, чтобы мы помнили, кто наш источник, а мы благословляем Твое святое имя. Мы просим Тебя, чтобы всякая нужда церкви и тех людей, кто сеет, тех, кто нуждается, она была восполнена по Твоей великой благодати и милости. Для тех, кто молится за работу, я прошу Тебя, чтобы Ты пришел ответами в работе. Как сегодня пастырь проповедовал, чтобы мы нашли эти ответы в себе, потому что Ты даровал нам всю необходимую благодать. И я прошу Тебя, чтобы наши духовные глаза, они были открыты, чтобы воспользоваться той благодатью, которую Ты уже даровал нам в этой жизни. Во имя Иисуса Христа. Аминь. И пусть Господь благословит вас. Мы очень рады, что сегодня случилось это служение, что мы после определенного долгого периода смогли сегодня быть здесь вместе. Et que le Seigneur vous bénisse. Nous sommes très contents qu'aujourd'hui nous avons cette possibilité d'avoir ce culte en présentiel. Мы рады те, кто разделили с нами это служение онлайн. Nous sommes très contents de ceux qui ont partagé, qui ont été avec nous en ligne. Поэтому давайте прославим Господа, и после наше служение будет подходить к концу. Voilà pourquoi nous allons continuer à adorer notre Dieu et notre Прежде чем мы еще culte va vers la споем fin. одну песню прославления, большая просьба сейчас всем соединиться в молитве согласия. Одна сестра из Украины, ее зовут Наталья. Une sœur de l'Ukraine qui s'appelle Люди Natalia. попросили о молитвенной поддержке, она заболела раком, и поэтому мы сейчас поддержим, мы сейчас провозгласим исцеление в ее жизнь, мы сейчас согласимся это делать, потому что мы знаем, что Божья воля на то, чтобы люди были здоровы. И у нас есть сила и власть говорить это как власть имеющие. Амен. Потому что Бог сказал: близко слово мое, оно на устах твоих. То есть не нужно где-то искать, что
не нужно перекладывать, может быть, где-то ответственность, что придет какой-то великий помазанный апостол или пророк и помолится за этого человека. Бог дал каждому из нас, тебе, мне, эту силу и власть повелевать, провозглашать исцеление. Аминь. Аллилуйя. Во имя Иисуса Христа прямо сейчас мы молимся за эту нашу сестру Наталью. Во имя Иисуса мы говорим: всякий дух рака, всякий дух смерти пошел вон во имя Иисуса Христа. Засохни. Ты не имеешь никакой власти в ее жизни, в ее теле. Во имя Иисуса мы провозглашаем, что ранами Иисуса Наталья исцелена прямо сейчас. Мы провозглашаем жизнь в каждую клетку организма, от макушки, головы до подошвы ног. Жизнь, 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 Божья жизнь в ее тело, в ее дух, в ее душу. И сейчас, Господь, просто укрепи ее, дай ей, укрепи ее веру, укрепи ее душу во имя Иисуса Христа, дай ей уверенность в победе и в исцелении. И мы благодарим Тебя, Господь, верою за эту победу, за ее исцеление в ранах Иисуса Христа. Аллилуйя! Благодарим Тебя, Господь! Ты великий Господь! Аминь!